Весь день они провели на песках, у костра, до самых сумерек. Прикатили из кустов березовое бревно, заменившее им лавочку. Наломав пихтовых веток, воткнули их с подветренной стороны, чтоб не очень сильно дуло в спины. Поджаривали на углях ломтя хлеба, ветчину, и все это казалось им страшно вкусным. Я никогда так много не съедала. Подкрепляйтесь, еда это тоже обогрев, только изнутри. Останется у нас на гостинце, Таисия Даниловне? Останется. Чтобы не замерзнуть, приходилось все время двигаться, и они затевали игры. Бегали на перегонки, прыгали в длину и через барьер, сооруженный из 2 ивовых рогатин и кинутого удилища. Ловили друг друга с завязанными шарфом глазами, уставшие, с раскрасневшимися лицами, подсели к самому огню и долго в оцепенении смотрели на берега, на широкую и неукротимую в своем движении реку. «Я скоро уйду с телевидения», — произнесла Лена, наклонившись и подталкивая в костер обгоревшие с одного конца ветки. «Меня там, на работе, не любят». Смолин коротко глянул на нее, силясь понять, насколько серьезно то, что она сказала. Лена сидела, не поднимая глаз. «Ну и правильно. За что же вас любить, если вы вошли в коллектив подобным образом?» Вдруг заговорил он. «Всем, конечно, известно, как это произошло, и люди в таких случаях разбиваются на 3 группы. Одни осуждают и шушукаются по углам, другие лебезят и заискивают, ну, а третьим, как говорится, все до лампочки. Нашлись и 4-е, правда, в единственном числе, и все это выпалили мне в лицо. Браво! Значит, ваша телевизионная контора не так уж плоха? Бывает, что и одного не находится. Кто этот безрассудный смельчак? Неужели снова Слава Саркисов? Нет, Алеша Боряков, диктор, с кем я чаще всего веду передачи. Что же его припекло? Ну, бывали случаи, когда ему приходилось подменять меня. А вы в это время развлекались? Шли в театр на премьеру, которую не хотелось пропустить, в филармонию на концерт знаменитого гастролера, уезжали на природу подышать свежим воздухом. Вам достаточно было намекнуть, и шеф немедленно все устраивал. Мне не приходило в голову, что это сложно подменить. Я бы и сама охотно сделала, если бы Алёше потребовалось. Но это всегда требовалось не ему, а вам. Ну, а в школе вас любили, когда к началу уроков вас подбрасывал дядя Петя? А как относились к вам во дворе, где вы приятелей и приятельниц выбирали по принципу, чтобы их папа был рангом не ниже вашего папы? Да, я скверная, я чудовищная, вновь вспылила Лена. Вместилище чванства, спеси, зазнайства и всех прочих пороков, какие только существуют на свете. И если вы услышите, как я переходила улицу в неположенном месте, и меня остановил милиционер, а я ему сказала: «Разве вы не видите, что я дочка Бахтина?», то это тоже правда. А в институте на приемных экзаменах я сидела с сигаретой в руке, пуская дым почтенным преподавателям в нос, и никто из них не поспел сделать мне замечание. Наговаривайте на себя, да знайте меру». Костер догорал. Пунцовые угли покрывались серым налетом пепла, припорашивались песком. Но ни Лене, ни Смолину не хотелось подняться, чтобы насобирать дров. Смолин продолжал. «И у меня из головы не идут те 70 женщин, бывших актрис, домашних хозяек, девчонок из самодеятельности, которые участвовали в конкурсе и которых так бессовестно обманули. Как они теперь живут? Что думают о жизни? Верят ли в то, что есть справедливость, честность?
Принято считать, что если в реку вылить потоки нечистот, то через несколько десятков километров в реке произойдет естественное очищение. Но разве это так? Вода, в которую я швырну окурок, и через тысячи километров сохранит в себе микродозы никотина. Так и в жизни. Некоторые убеждены, что если совершена несправедливость, подлость, кому-то нанесено незаслуженное оскорбление, то пройдут годы, все забудется. Мол, переболеют, перестрадают, и дело с концом. Чепуха все это, чепуха. Обида застревает в сердце. Человек несет ее в себе всегда, до последних дней, ничего не забывая, ничего не прощая. Я уже сказала, что уйду с работы. Раньше это нужно было сделать. Раньше. Раньше у меня не было такого мудрого советчика, как вы. Весьма польщен. Костер догорел окончательно. Холодный ветер с реки становился все резче. Смолин поднялся. Ну что же, давайте навестим и ваш лагерь. Посмотрим, что там произошло за это время. Мне туда не хочется, помедлив, произнесла Лена. Почему? Не хочется, и все. Тогда идемте к Таисе Даниловне. Здесь оставаться больше нельзя. Идемте. И Лена, опередив Смолина, неумело вскинула рюкзак себе на плечи. Это еще зачем? Он шагнул к ней, чтобы отнять. Теперь я понесу. Я. Лена отстранилась от него. Отдай. Нет. В продолжении сегодняшнего дня они то и дело переходили с «вы» на «ты». Я уже сказал, он тяжелый. Ну и что? Не такой тяжелый, чтобы я не унесла. Теперь моя очередь. Моя. В ее глазах и всей ее пригнувшейся фигуре было такое упрямство и решительность, что Смолин сдался. Ладно, до горы. Нет, до самой деревни. Лена не отдала рюкзак и на тропе, когда начался крутой подъем. Стараясь не замечать насмешливого взгляда, которым окидывал ее Смолин, шагавший рядом, упрямо карабкалась вверх. Знакомый лай донесся до них. Остановились. «Это он, наш Черныш, наш Медведка!» Обрадованно заговорила Лена. «Черныш, Медведка!» Лай перешел в повизгивание, нетерпеливое, скулящее, и скоро их четвероногий друг кубарем скатился через кусты и заросли сухого репейника к их ногам. «Ага, почуял нас, почуял! Ну, здравствуй, бродяга, здравствуй!» Обнимали Черныша, а он прыгал вокруг них, тыкался холодным носом в лица, облизывал руки. «Как живешь? Не забыл нас? Скучал, да?» Лена, спустив рюкзак на землю, глянула на Смолина вопросительно. «Мы привезли ему что-нибудь?» «Конечно». Дали Чернышу хлеба, колбасы. «Ну, веди нас, веди». Репейниково и летом безлюдное теперь казалось совсем покинутым. Редкие жилые избы уставились глазами в землю и будто думали о минувшем, полузабытом. Черемухи и рябины, украшавшие зеленью старые ветшающие постройки, голыми вениками мотались на ветру. Но в деревеньке продолжалась жизнь. Кто-то стучал молотком, дробно и неумело. Доносилось пиликанье гармошки. Черныш, не переставая лаять и радостно повизгивать, повел их к дому Таисии Даниловны. И скоро они увидели, кто бьет молотком. Забравшись на крышу к самой трубе, Таисия Даниловна покрывала щели кусками рубероида, а ее сестра, стоящая пониже, на приставленной к карнизу лестнице, подавала ей рейки. «Здравствуйте!» – разом прокричали Смолин и Лена. «Ой, кто это пришел-то к нам, Феня?» – встрепенулась Таисия Даниловна, припав к крыше. Она явно боялась высоты. «А кто? Кто?»
Бестолково повторила ее вопрос Федосья Даниловна. Ты глаза-то разуй, наши жильцы из Песков. Да ну, и то правда. Я вас в нарядной-то лопати и не признала. Они спустились вниз, поздоровались. Уж не чаяли, что навестите, ласково заговорила Таисия Даниловна. Чем прибыли-то? По воде, али автобусом? Ракеты вроде бы сегодня не было. Не было, поддержала Федосья Даниловна. Из-за тумана. Автобусом, ответил Смолин. Мы здесь уже давно, Таисия Даниловна. Сначала к реке прошли, там посидели. На старое место, значит, потянула. Потянула. Айдате в дом, милости просим. Что за беседа во дворе на ветру? А как же крыша? Давайте мы вам поможем. Ой, леший с ней, с крышей-то, отмахнулась Таисия Даниловна. Надоело. Что не осень, то ремонт. Нынешнее лето, Митя, сам знаешь, какое было жаркое. Доски покоробились, потрескались, а тут дожди. Ну и потекло через мои хоромушки насквозь. На чердаке лужи, боров у трубы размыло, и печка вся мокрая, нельзя стало топить. Да, теперь, судя по всему, мокреть это кончилось, морозцы ударят, так что без спешки все устряпаем. Ясное дело, устряпаем, подтвердила Федосья Даниловна. Как же вы вместе-то прибыли? Голубые, запавшие глубоко глаза Таисии Даниловны с любопытством забегали по их лицам. Уж не это ли вот самое? Это самое, Таисия Даниловна, угадали. И Смолин положил руку на плечо Лене. Ой, то-то я вижу, вы неспроста вместе. Приняв шутку за чистую монету, она всплеснула руками. Порознь летом жили, а тут, глядите-ка, вместе, да веселые оба. Ты поняла ли? Поженились они, крикнула сестре. Ну, вот тебе и ну. Федосья Даниловна обалдела молчала, будучи не в силах сразу переварить эту новость, и вдруг гаркнула, ткнув толстым пальцем Лену в грудь. «Ох, и покормит он тебя свежей рыбой!» Все захохотали. Этим я и соблазнилась, когда выбирала себе мужа. «Ох, покормит, он ведь мастак, мастак! А ты у нее, у сестры моей, Тайки, научись рыбные пироги печь, так тогда, девка, тебе и цены не будет». «Обязательно научусь, потому и приехала».